А вот, собственно, посылка зарядная. Блин, оно важканькое. Оно намного тяжелее, чем это. Оно, по-моему, корпус железный. Той 10 амперный корпус металлический, э, пластиковый. А тут корпус это тут инвертора. Тут корпус это инвертора, и вообще размером с инвертор. Зарядка. Капец, у нас здорово, нихрена себе. 20 ампер шнурки, шнурки биржа занимают место тут компьютерный шнурок отца и капец тут даже толсто нафига а вот собственно и зарядка 20 ампер размером с инвертор ну лифт по чарджеру 14,6, 20 ампер. Мощно, да. Это же железный корпус. Як инвертор. Ось, лампочка. Сейчас будем подключать. Кабелюка, конечно, толстый. Охренеть, як толстый. 20 ампер. Это, ну, тут 2,5 квадрата, если не полтора. Полтора, наверное. Клеммы, конечно, мощные. Тут клеммы на 100 ампер хвата. Зараз будемо изпитувати, підключати, якраз розрядився акумулятор. Якраз у нас вже тут десь минут 40 работає акумулятор. Я думаю, він розрядився. 12,8 вольт, 12,9. Зараз будемо підключати, заряджати. Там клеми, якраз отакі, вот що треба накрутитися, не крокодили, а Придется прикрутиться сюда, щоб зарядка йшла. Що ми делаємо? Ми виключаємо інвертор. О, я на сеть резко переключився, даже телевізор, наверное, потухнуть не встиг. 13 вольт. показує на акумуляторі. Подивимося, буде воно 20 амперів заганяти сюди, чи ні. Так, да, оце ж 10 А таке невеличке. размер не дуже разница большая ну это пластик а это металл подключаем кстати лайфхак Почему вот это 200 а это зарядка 20 ампер ну кстати вот если аккумулятор тут у нас 90 ампер часов а 20 ампер зарядка это десь 4,5 часа заряжать ну, воно в конце ток падает, поэтому часов 5 и даже больше полный заряд. А почти полный заряд за 4,5, за 4 часа можно достичь. Нам сейчас проверить токи. То есть, оно токи жрет. Я думаю, должно оно работать, потому оно там мощный мощный И, кстати, не обязательно вот эти откручивать. Можно же тут на инвертор прикрутиться. Тут у нас 6 квадратов. Ой, 10 квадратов пишу. Можно же прикрутить клеммы до инвертора и все так клеммы от зарядки подключив там кстати у них отверстие 8 миллиметров включаем аккумулятор 13 вольт а что там зарядка показывает ничего не показывает немає типа обратной связи он не горит зеленая лампочка Получается, вот та 10 амперная зарядка, если она подключена, у нее, по-моему, горит все время зеленый индикатор, типа заряжен. И сейчас подключаем розетку. Пошла зарядка, загорелась красно. Мне интересно, если отключить, она тоже будет гореть. Да. Ой, то есть не горит. Ну, это как бы хорошо, то есть не будет постоянно говорить лампочка. И проверяем, включаем токовый клещи на замер постоянного тока. Единственное, еще минус, що вона ще холодна, зарядка, уже вентилятор масла, то есть нема контроля по температуре. В инверторе тут есть контроль, тут он может на малых токах работать и вентилятор вообще не будет включать короче замеряем ток 20 с половиной ампер ток зарядный это все прекрасно ну вот клеммы от всего зарядного 20 с половиной то есть в принципе все выдается Ну, я, в принципі, і не сумнівався. Но. крім цього, зарядного я ще заказав таких зарядних два штуки. Тільки там написано тут Літокала. Тут не написано Літокала. А там тут написано Літокала. А ще є отакі варіанти зарядок. Тут взагалі китайські іерогліфи написані. І теж написано Літокала. Тобто вони можуть бути різні. Може якісь і не видають 20 А. Ну це пока видає. Тільки що з акумулятора вижирали десь минут 40 Там 20 А, 40 А жралось, так що за 40 минут тут багато вижралось, зараз будемо заряджати. От і протестів. Ну, Шумне, так. Да. Ну, це повний заряд 4 години. А зараз, я думаю, за час воно до заряду. А еще для ускорения всего этого можно подключить шоу. 10 амперное зарядное. И оно будет вместе 30 ампер Но не нужно. Короче, вещь ток дает, а дальше все зависит от срока службы этой штуки.